Сегодня расскажем вам про такой классный подарок, предмет интерьера, сувенир, домашний камин. Он выглядит вот таким образом, работает от розетки, сделан из пластика, но с раскраской под такую патину. Как вы видите, эффект горения очень прикольный получается. Естественно, он не греется, ничего, полностью безопасен. Можно ставить в детскую комнату, создает атмосферу уюта. Кто из вас не мечтал посидеть с чашкой кофе и какао с пледом у камина? Вот, можно теперь реализовать в любой квартире, даже без дымохода и без потребности вызывать трубочиста.